Ну, короче, ребятки, дело такое, что магнит мы снять не смогли, потому что народные умельцы посадили его на клей, походу какой-то. Мало того, что мы не смогли его снять, мы еле открутили этот болт. Потому что, опять же, он был что-то вроде прилеплен на эпоксидную смолу, что-то вроде этого. И пока мы его снять не можем, потому что я боюсь просто сорвать резьбу под съемник. Наверное, будем его греть. Ну, пока я разберу сцепление, правую часть двигателя, сниму стартер. И... Про умельцев народных. Да, и про народных умельцев. Зачем просто обезжирить цапфу конус, чтобы она не раскручивалась, когда ее можно посадить на эпоксидный клей? Действительно, зачем? Ну это так, чтобы уже потом никогда не открутить, если он сломался. Ну, да ладно. Тут еще не откручивается корпус маслонасоса, потому что он, походу, также прилеплен. В общем, в двигателе были наши люди. Сейчас пока снимем стартер и всю остальную требуху с него. Так вот, про колхозников, которые в своем наборе имеют только ключ на 32 рожковый и газовый. Вообще отдельная тема после таких покупать мотоцикл, особенно с деревни, особенно если еще и китайский. В чем дело-то все? Китайский мотоцикл как бы рассчитан под дедушкину езду. А когда он попадает в деревню, где пацаны только пересаживаются с Минска на более, скажем так, современную технику, сразу думают, что они на трековой Ямахе и начинают ездить на все, что он может. И причем, и при всем при этом они просто идут к дяде-трактористу, забирают у него с трактора отработку, заливают мотор и погнали дальше. Но такая судьба у китайских мотоциклов. Если ездить на нем как дедушка, опять же говорю, то он будет служить долго. Но если попросить от него уже что-то больше, стартер, то он уже начинает вести себя плохо. Скажем так, ездить он будет недолго. Еще при этом, если лить ему масло, как обычно льют, типа, а что ему будет? Куплю масло за 250 рублей. И поехал. Да, вот типа вот такого. Как заливали, да, пацаны, двигатель. Волга Ойл. К слову, 4 литра Волги Ойла стоит 500 рублей. 4 литра, а не литр. Вот. Ну, что еще сказать? Также их берут начинающие. Просто начинающий человек забывает, что такое проверить уровень масла. Опять же, через недельку он начинает уже ему жарить, научившись трогаться с места только. Все приводит к поломке двигателя и крикам китайские мотоциклы дерьмо. Больше ничего этого не приводит. И дорогие ремонты, и опять лень искать прокладки, они его собирают в деревнях. Он начинает все течь маслом. И все. И мотоцикл превращается в недвижимость. Хоть когда-то был недвижимостью. Ладно, будем разбирать левую сторону мотора. Тут у нас корзина сцепления. Цапфа коленвала выходит на шестерню, на главную передачу двигателя. Масляный насос, который также не откручивается даже ударной отверткой. Ну, тогда было просто еще неудобно стучать. Пробовали это сделать на мотоцикле. Не было размаха. Но будем дальше пробовать его разбирать.